Камин 3D. Вау. По-моему, шикарно. Даже дым такой вообще валит, как не в себя. Еще и трещит. Ну, то есть хороший камин. То есть его можно встроить в портал. Можно просто, ну, в крайнем случае, даже можно поставить на стенку. Даже если вы просто его поставите, он будет смотреться замечательно. Так, у нас он стоит в портале. Портале. Пульт. Вот есть каминчик. Ну, смотрится он, по-моему, очень даже, как на меня, гармонично. То есть камин смотрится, как на меня, просто шикарно. Камин с порталом. Тут еще что. Ребенок не теперь что-то хочет поставить, ну, хороший вид. Пар вообще бомба. Действительно хороший выбор. Самое главное, то есть если сравнивать с обычными старыми 2D-шками, ну, то есть такого реально пара и такой красоты горения точно не будет. Плюс можно сделать такой финт ушами. Вообще красота. Если есть маленький сквознячок, ну или какой-то мы заметили, то дым вообще идет совершенно по-другому, совершенно по-интересному. Ну, хороший камин. Думаю, вам он понравится.